Сюда Удобно. мясо. Опа, давай упалим. А то мне поручили снимать, как это делается. Тебе детей поручили снимать или мясо? И детей тоже. Детей тоже. Сейчас пойдем глянем, что там дети делают. Дети, какие дела у вас? Кто победил? Там он этот самый бегает, Марик, я видел. Меня вторым нашли. Вторым нашли? Ага, первым Пашу. Алёш, нашли решетку? Нашли, Я нашли. же сказал сразу. Да, Леня нашел. Один раз вообще знаешь, где спрятался? Где? Я хотел туда спрятаться, Мангал разожгли, сейчас будем жарить эти купаты. Миша, рукавичка упала. Поднимай рукавички. Все, влезло в один раз, да? Да. Отлично. Как раз прям один раз пожарить и все. Снегу положить. Не, я не хочу хоккей. Давайте после этого... А вы в это играли сегодня, как он называется? Когда это самое, так вот, Пойдем. трут лед перед этим, перед катящимся этим камнем. Керлинг, да. Черный вот это когда... Ну, она может и гольков подкинуть руками. Так потихонечку. А, я понял. Что это за игра? Да блин, Олег, сильно булин. А где Паш у вас? А, вон и Паша. А? Хорошо. Привет. Здрасте. Оля пришла. Соскучилась? Ага. Думала, мы куда-нибудь уйдем левее. Как это, жена, анекдот, поменяла дома эти самые занавески. Приходит муж дома это вечером пьяный. Приходит, вырубается, ложится спать. Утром просыпается, видит, что комната незнакомая, занавески новые. Подрывается и начинает быстро собираться, убегать это самое, из помещения. Жена говорит: ты куда? Он говорит: иди нахрен, дура, меня дома жена убьет. На тебе камеру, рули. Ты умеешь это делать. Дети ушли, тут они что-то прикольно так играли. Они пробегали, здесь еще 33 раза пробегут. Вот тут был Ну да. водоем летом. Вот тут вот Летом, был. да. Здесь жили карпы. Вот тут был этот самый, такая крутилочка была с этими, красивая. Сейчас А вот тут, вы карпы помните, мы переехали в дом. кушали. А вон он, этот, вон он мостик. А мостик, да, его Далеко не ушел. Да. Вот. Че, все, да, зашло на одну решетку? Да, все. Ну, нормально. Не очень-то и много. Стоило Вон Марик идет. 40 минут костер разжигать. Марик! Марик! Знает свое имя, смотри, отвлекается. Здесь не то, что Тимоша, Марик, он это самое. Территорию блюдет свою. Конечно. Он дикий кот, не кастрированный. У Тимоши нет забот, у него поспал, поел, поел, Кого первого поспал. нашел-то? Его. Его первого? Кого первого-то? Газу поднеси, как огню поднеси, он загорится автоматически. Коти. Хотите в доме? Мы руку не меняли. Когда напитки кончились, мы вышли на улицу. Понятно. Чувствуется опыт. Понимаешь? Олег, Ух, горелка. Как я это сам
у сестры был в этом в гостях. Там все по фэншую. Наливает один и тот же человек, строго. Бокалы стоят на столе, на весу никто не наливает. Чокаться только надо с чужим мужчиной. Это все прям это самое. Как у Любы. Это все это самое. Аксиомы, понимаешь? Я Миша теперь нашел. Это прям обязательно. И это самое. Как помнишь это самое? Белые росы. Нет? И когда они там выпили, потом пошли этого Ваську знакомить с какой-то там... Ну, да. Вот. Так и там пьянка заканчивается, идем знакомиться с кем-нибудь. Ведут куда-то там это самое, в гости. Ну, можно в снежки. Там постоянно ржака А, такая давайте была. правда снежки. Так интересно было там, прям гости приезжать. А вот когда с ОМОНом играешь в снежки, они битами бьют. А где музыка? А музыка тебя ждет. Там были композиции с правами. Звук просто сделай. Эй, Олег! Звук прибавь, просто звук прибавь. О! Вот какой тебе Леня сделал дверки здесь красивые. Ух ты! Они выложили этому. Как в американских этих А, кладовках делают. прикольно. Не замерзли? Да не, не носятся. Прикольно. Молодец. Красота? Красота. Открывай, музыку не слышно. Олег сзади! Эй, Олег, как я тоже играю! Танцуй, Вот там стало грустно, да? пока молодой. Ну-ка, ну-ка, давай, Леха, зажигай. И пара. Сейчас по одному месту сбегаю и... Давай, Люба, звезда Ютуба. Юху! Здесь не халам-балам, здесь убежище целое. Там Олег прячется. Тоннель. Тоннель, ага. Вон он, Олег, прячется. Дыдыщ. Ух. Вот такая вкуснота и красота у нас получилась. Выключаем музыку, идем в дом поедать ее. А крышечку накрыть надо, наверное. Жив родители. И хотели сфотографироваться. Ну-ка, Миш, покажи давай, что там надо делать. Покажи, вставай. Здесь вот есть так вот принцип. Для пальцев. Так. Ой, ну время-то 9 час. Еще Детское пунивали. время. Еще пунивали. Ну, ложили, ребята, мы так. Что-то не получилось? Что предложить? Не, ложите им эти сардельки. Крышечку. Ты куда? Что-то не так. Так. Чуть не того. Ага, вот так есть? Ага. Ой, такие шикарные, с дымком. Давай, Миш, покажи. Я не показал. Сейчас. Нужно будьте аккуратнее. Кота съел. С велосипедом. Все? Не разорву. Йо-йо, да, Миша? Так, йо-йо. Мы тут продолжаем трапезу. Продолжаем культурно развлекаться. Бадинг. Холода.
Что ты пьешь без нас? Что-то пошло, да? Не, положи ему. Не, положи ему. Мальчики, Ему. жар У него было. с огонька. Сухое вино? Ну, как Сухое написано. Да, ну 10 градусов это очень хорошо. Крокодилов. Кушайте, кушайте. Ну, оно столовое, сухое, красное. Но то, что оно сухое, это означает, что оно не должно быть таким сладким. Хотя столовые обычно сладкие. Должно быть хорошее. Мы оставим. Когда вы там придете еще раз. Это вот столько напитков осталось. Краб полодорро. Я тоже искал. Первый раз такой слышу. Деоро. Деоро это вообще на французский манер, это золото что-то такое. А они там в коробку собирают, ну, типа просто как любой презент. Ну, как бы получается русский стандарт от одного, вино. А что там еще третье? А вот это Алексей не выдержал, открыл уже, скотч оторвал. Ой, какая красота. Я С говорю. жару. Твой внутренний голос тебе подсказывает, это не Я тебе положила, конечно, я все положила. Молчал. На тебе сарделю. Ох, сразу две, что ли? Ну, а там Себе они бери называются, одну. они по 2 штуки как-то там. Как-то по две? Ну, знаете, ножи. Олежка, нож дать ей, нож. Давай, покажи. Ну и кушай, ну кушай. Нож дать. Да, кушал бы, ну что ты? Ему надо? Нет, у меня-то есть, и им, я говорю. У вас есть ножик, дети? У меня нет ножика. Миша, Давай, поднеси с братом попробуй, ножик. скажи, как вкусно, нет? Так вот у тебя же есть нож. Сочные? Убери. Олег, Вам Что понравилось? это? Не, убери. Надо резать. Вкусно? Сочные? Сочный, да? Ладно, не будем выпендриваться. Ножик что-то не режет. Короче, был у нас один раз днюха была у меня дома. Не днюха, а Новый год. И матушка говорит, давай положим ножи. Положили вилки, ножи. И началось. Фехтование, нападение, жесткие задержания. Да. С лютенечкой, на. Таких Дети, у детей есть лютеницы? Будут они? Положила детям. Таких жестких Новых годов у нас больше не было. Чего не Лень, дай. Чего не было? На самом деле Зацени. и без нее вкусно. Пока портить не надо, не нужно. Чудо. Все, нам приятного аппетита. Вот такая вкусняшка у нас. Очень У вкусно. вас упала полотенчика, Ольга Станиславовна. я знаю. Оля фотосессию сделает. Горит там. У нас все горит внутри. Не, я помню, что там горело, Леш. Ну-ка, открывай. О, костер горит. Ага, прикольно. Ух. Ну такое я помню, это еще летом стояло, да? Ну, он так как под настоящий. Так и стоит. все решетки. Нет, у нас тут под настоящее выведено все. Ага. У нас там здесь стоят трубы, там все это вот это вот. Значит, И на смотри, Пашу выведено. а, Что они хотят там делать? Не знаю, играют во что-то. Лёш, Какая-то игра. Надо туда, пап, вон есть я. Смотри, ты должен рисовать то, что Пишу рисует там. Я наша тебе Даша. сейчас на спине рисую, Ага. а то, что я нарисовал, ты должен, ну, по ощущениям, там передать на листке. О, а я типа не должен смотреть. По ощущениям, По говорят. ощущениям, внимательно, так сказать. Повторяй. Ощущай Что там, себя. чувствуешь сверху? Тому, что О, тебе май рисуют. гад. Чувствуешь сверху вниз или там кружочек? Повторяй. Только не подсказывай. Пока получается так же, как в том видео. Нет, нажмем давай.
По-моему, ерунду какую-то рисуешь. Я нифига не понимаю. Нормально, чё, Олег? Да я не Олегу, я этому. У кого-то будильник. Ой, что вы заморочили, Олега. Вот, Похоже. Ну-ка, покажи. Умница. Нет, почти так же. Вот. Можно я теперь? Вот. И теперь можете вот так меняться и что-то там другие какие-то рисунки. Молодец. Классная Так, игра. давайте кто? Давайте еще листки несите. Почему на этом нельзя? Ну, у нас листки, что, бумага есть, несите. Я же сюда наклею. Вот. Ну, Давайте всё, теперь дети сейчас сами. Гости смотрят все и снимают эти Оля. Вот, придумывайте какие-то другие. Миш, попробуешь? Давай ты с кем? Давай Лешка будет рисовать, а ты Давай. садись. Значит, садись. Или стоять будешь. Стоять буду. Это тоже будет снимать. Так. Папа рисует, а ты вот рисуй то, что папа тебе рисует. Олег будет рисовать же. Да, Что-то всё придумывай. Сейчас да, Придумывай рисовать. что-нибудь придумаем, что можно нарисовать. Давай, Олег, рисуй, а то пока ты нарисуешь, Паша не готов. Олег рисует, а ты? Да ты не торопись так, он должен... Подожди, да, он он же же должен должен- прочувствовать, Ага. что нарисовать. Олег, рисуй, рисуй. Так, можно? Да, рисуй. Ой, не. Ты линиями, одну линию, чтобы он А. чувствовал, что ты рисуешь. Олег, одной линией там подштриховываешь. Так, нет, так не Нет. пойдет. Ты должен... Давайте Ну, уже сделаем. ржать там получается. Что мы опять все получилось? Ты должен... Встань. Ты должен посмотреть. Ну, давай. Давай заново. Да блин. Оригинал. Это то, что получилось. Ну, Неплохо. Вы там сами как-то... Так, толпачок. Молодцы. Диков, Вот, хочешь, чтобы- чтобы задумались, да? Ну что, Алексей? Нормально, мам, ну что ты снимаешь? Я твой внутренний голос. Это не твой подарок. По одной линии. Ну чё? Прикалываешься. Нормально все. Не, ну круг не одной. Ну как? Слушай, ну у тебя плюшки вообще бесподобные. Ну так. Вкусный пипец, Вот конфетки эти, офигенные. вот эти вот мне вообще... Ну правильно, ты же окунул в томат вот этот. Вот эти Скорее вообще... всего, повлиял, да. А, вот сюда нам макнуть? Какие вообще? Вот эти вообще бесподобные. Ну да. Скоро на канале, ждите. Ачма называется. Покажи, как они сжимаются. Вот такие Людям. вот. Людям покажи. О, смак. Алексей Николаевич. Любого лично вот такие признала. Очень вкусно. Вообще бесподобно. Ну, я рада, что всем понравилось.
Особенно тебе. Ну, хоть скажи что-нибудь, раз уж ешь. Акваланг. Так, Нет. Что там у нас процесс? Вот упала водичка. Ну, похоже чуть-чуть. да, хорошо все начиналось, правильно. Так, что там? Не знаю, что. Так. Эй, подожди. Все? Нет, я же Ну, начало вроде пошло. Мишу понесло. А тот уже не поймет просто, от какой точки. О мой бог. И последние штрихи. Все. Все равно красиво, Миш. Конечно. Нет, у него-то красиво. Сейчас посмотрим, что у Олега. Олег, как- Ну, почти. Почти. Молодец. А мне не хватит. Левая нога на синий. Стоп, подожди. Что происходит? Левая нога на синий. Ой, левая нога на желтый. У кого на желтый? Мы оба проиграли. Да. Оба. Потому что уже ковра нет. Ну почему? Сейчас кто-то перейдет на ту сторону. Миша! Правая рука на красном уже есть. Левая нога на красном. Левая нога на красный. Одному по отдельности. Олегу вообще круто. Да, Миша Миша! что-то двигается вперед вроде. Левая нога на красном. Миша, передвигайся Миша на ту туда-сюда. сторону. Миша туда-сюда. Красный. Он стоит. Левая рука на красном. А, ну все, ну что. Миша! Давай Тебе место туда нет. нельзя. На другую, сзади тебя. Ну, ё-моё! О! Ну да, пошел я нафиг. На улице здесь тоже елочка вот такая красоточка. Ух. Одел? Давай быстрей. Да, сейчас. Нет. Сейчас дам. Сейчас он наденет. Он сюда приедет или туда? Все, пошли. Ну что, друзья, мы уже дома. Отлично погуляли у друзей. Отметили Новый год. Многие задавали вопрос, почему Новый год, как бы конец на момент, когда мы снимали эти видео, уже было у нас, сейчас скажу, какое, 30 января, да? 30 января. Вот. А Новый год у нас 30 января, потому что мы с друзьями еще не виделись в этом году, потому что кто смотрит наши влоги давно, знают, что мы болели. А друзья наши еще не болели, поэтому, чтобы подстраховаться, после того, как мы уже восстановились, стали себя хорошо чувствовать, мы выждали время, а потом все равно встретились с друзьями. Ну, не отметить Новый год с друзьями мы просто не могли. Как-то так, поэтому наш Новый год затянулся до аж 30-31 января. Это видео будем заканчивать. Если видео понравилось, ставьте обязательно пальчики вверх, подписывайтесь на канал и нажимайте на колокольчик, чтобы вам сообщали о наших новых видео. Пишите комментарии, нам очень приятно с вами общаться. Всем спасибо за просмотр, всем пока-пока, приходите еще, увидимся снова.